Ребят, с вами я просто Артём, и сегодня мы будем проходить, не проходить, а играть в Майнкрафт на плоском мире Я тут, тут себя приготовил пару вещей, которые мне поможет для поглаждения Я уже ссадил тут И во тоже то, что мне надо Я сейчас срублю сундучок, нет, наверное, сундук хоть так и стоит Буду сразу делать землянку заберу сразу факела, сундук прифигачу потом, когда у меня уже будет, будет, достаточно ресурсов для того, чтобы, ну короче, сделать еще один сундук, перекласти свои все вещи. Ну, можно так и сделать, ну, это потом, короче, я, ребят, просто артем. Вы, вы на моем канале. И вы думаете, а кто ты вообще такой? Что ты снимаешь? Ну, короче, ребят, если ты новенький, я знаю, что вы думаете, а кто ты вообще такой что ты нам хера за Короче, я чувак, который зашел на ютуб на телефоне якусь камеру там сделав себе канал и готово так. ну ребят типа так типа так и получился мой канал тут я подкупаюсь специально для одной комнаты вот да, тут буду и комната, такая специально Угу. Блин, тут уже выход. Ладно. Не буду комнаты, а тут буду вот такая вот фигня. Да, я взял пару литров воды. Просто так. Мне дуже надо. Ну, цены просто так. Мне просто надо было вода. Так что. Мне просто надо было вода. Для прохождения, да. Для прохождения. Просто для прохождения. Так что я не должен платить. У себя куча дневных комментариев. А ч ты так взял? Нечестно, типа. Ребят, ну вы понимаете, что я тоже не смогу так сделать. Чтобы в меня я смех играть в Майнкрафт, в яком почти не может нифига. Блин, не что нужно? Это себе сам забыл взять. Ну, наверное, наверное, другой серии возьму шаженца, потому что реально при вас что брать шаженца не, ну, очень красиво. Или я взял, я не помню. Ну, ребят, короче, я, наверное, взял те нужные вещи. я не взял саженцы. Ну, наверное, сундуки ну, будут саженцы. Я надеюсь, что они там будут. Ну, а мы пока костяшкой будем быть всех. Потому что мы древние человеки. Вот все тут наши поселы. Растут посе... посе... пока я тут посадил. Надо все собрать в кучу. Давайте все раскладаем тут по нужным частям, чтобы все было правильно. Возьмем топор и кирку. Ну или кирку и топор. И топор. Я какая разница вообще? Давайте погнали. Все надо делать быстро, потому что я сейчас походу не успевал. У меня скоро буду сейчас конец дня. В Майнкрафте. Так что мне придется быстренько что делать. <как> так, цели земляный блок будет прокрывать проход проход. Пока Шо? Потому что ш... З деревом дуже мало коротше, в нас дерева, так що дерево ми будемо поки берегти, поки я не вирощу багато шаженців і в мене не буде нормального дерева плюс дерева, щоб тратити його на лишні услуги. Поки дерево мені треба для... Того, чтобы делать разные фигни, типа стопы, чтобы рубать дерево. И много разные фигни. Ну, короче, я сделала вот такую вот лунку. Я думаю, мне должно... нормально ну, хватить ее. Ну, нормально, короче, лунка. Сейчас засунуть бы сюда. Чуть-чуть лавы и воды. Так бы получилось Это уже хорошо ну как вы понимаете бесконечный источник ну тут понадобится вот и лава да я тоже ее взял да все вот тут можно поставить буду Ой. Что я зробив? Так, там все открыто? открыто. Так, ну, лунка должна все будет хорошо знать, так что... будутиться выливаться слід тут так вот что плава не затекла на мене и погнали сначала я разлию воду чтобы плава не текла и не получилось то что нам не Це... надо ну, вы знаете что колись не получалось Угу. Так. Так, давайте добудем камешка, потому что я уже семь минут делаю только одно. Я полтора и болтаю. Так, ну я думаю, ломка готова для того, для для выживания. Да, я взял чуть-чуть вещей для выживания. Но все не значит то, что я читер. Да, и в комментах комент... мне этом не скажите, ой, ты читер, все ты читер. Да, ну бывает такая. Короче, вы поняли? Давайте сейчас добудем камни для верстака и печки. Сделаем еще каменный меч. И каменный топор. Это все для отбивания от монстров. Потому что это же плоский мир, тут монстров куча будет. Кстати, еще я ну, но, но отказался от кровати. Я купь я сейчас прям создал. Угу, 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 да-да-да. О, вс. Сопли у меня. Выберится, конечно же, зам. То, что я вам мешаю, но у меня сопли. Фух. Делаем кровать. Это нам по-любому. Блин. Дерево дуже много надо. Это последняя доска, которую... Я... Нет, ну, не последняя. <клёжу> я еще буду использовать тоски в выживании. Так, что то Ой, это мне. Угу. Ага. О, все хорошо. Я крас. И тут печку положить. Ну, просто идеально. А главное, что все компактно. Так что, идеально. Я еще могу покопать. И все. И закончится видео на сегодня. Оно закончится. И все. Я докупаю. Так, надо сделать ловушки для зомбаки. Я сейчас сделаю эти ловушки. Ловушки. Только еще мне надо сделать меч для того, чтобы наверное, побыли. Зомби. Ну, зомбики Так, давайте. Хоп, хоп. Хоп. Тут не понял, Хоп. И хоп. Готово. Так, землю я, наверное, выложу. Чтобы, коли я там делал, мне не мешал. Да, земля мне сейчас тоже не понадобится, кроме закрывашки моей. О, все! Жить дробовец. Да, я еще буду с жителем торговицем работать. Нет, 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 нет. Пучи. Ломайся, ломайся, там пидный блок. Ты говно. О, наконец-то. У вас я, мої друзі, погуваю, тому що ви мені пока не Ну, бро, я зараз прийду. Не, ну до такого я не знав, що в мене вийдеться його словить. Е, ну, що я його точно зроблю, я не думав такого. Так что мне надо что-то придумать для защиты. Блин, не хватает досок. Но мне все равно им понадобится. Это по-любому. Вы понимаете, да? Саженцы мне еще понадобятся. Я их возьму вне серии. Вне этой серии. До серії до следующей серії. І да, у мене багато було серій по разним цим, які, які я не закончив. Да, ну, не карти карты у мене просто пропали. А я все, тупо нема. Ну, я їх или не можу найти, или вони просто уже все Смятка. Сломані. Ну, житель что ты там продаешь? Угу, ну, ты не продаешь. Ну, ты продаешь, но ну, тобі начинай продать. Измру взять тоже нельзя. Я, наверное, тоже везу сюда какого-то жителя. Ну, если у меня получится найти, то я найду собі одного жителя. Ну, не жителя, а як это называется? Жители торговца да. Який-то неверно сможет дать то, что мне не надо. Сейчас будем делать защиту. Кровом мне тоже надо, но сначала надо вырастить пшеницу, чтобы ей заманить и окинуть в ямку, чтобы потом подоить и все остальное. Теперь делаем вот так. Нет. Чуть-чуть ближе. Я сильно близко. Есть. Так и вот так. Все, теперь, топор точно за меня не пойдут зомби. Они будут делать вот так. Нет, я не могу. <гас> Они же могут через все пройти. Ну, хорошо, что я тут чуть-чуть поломал земель, когда мне надо было. Ну, когда я пытался сломать для жителя Асей. Да, закрыв. Так, все, закрываем свою дверку. И давайте тут посадим, поломаем камешок под конец уже наверняка. <coughs> Фух. Сложно, серия была сегодня, но ну, мы, наверное, сегодня еще не закончим всю серию. Давайте посадим одна из растений, которое у меня есть сейчас, тростник. Да, мне надо сейчас тростник, это точно чтобы э, взять сахар. Из сахара я уже сможу создавать богатую на другой фигни. Ну, что делать? Сделаем делаем. и все делаем. получается, конечно же, мы на пока выживание, но сможем, сможем пробыться. через все выживание. Все, наверное, хватит. Эту серию приключений. Ой, А, Ладно, ребят, всем пока. До новых встреч. А с вами был я. Просто Артем. Пока-пока. Па!